Друзья, здравствуйте, с вами штукатурное решение. Вот смотрите, какая к нам коробочка пришла. Вот, если можно ее так назвать. Огромная, огромная. Вот, например, станция, это Master XL. И вот такая коробка. И здесь еще много всякого добра. Вот. Как вообще думаете, куда мы это все отправим? Скоро вам все расскажем, друзья. Пока насладитесь.